Всем доброе утро. Доброе утро. Пойдем сходим сначала туда. Ну вот как это все вычищено. Засветло. Такой проспект. Я уже шастал чуть-чуть. Хорошо, когда тепло. Хочу сказать по поводу влажности. 79. Конечно, здесь все конденсирует. Здесь мега влажность. Чтобы для понимания, в городе я был, считается, типа в зимний период от 30 до 45. У меня было аж 14. Там сухость мега. Батареи жарят, как сумасшедшие. Вау, какой классный. Слушай, мне эти стекла стали нравиться. Как ни крути, может все-таки. Если вот это убрать. Ладно, покрасим, посмотрим. Мне кажется, будет брутально, когда будет черное. Здесь закрыть все. Потому что эти смотрятся. Стекла такие темные. Желтоватые лампочки, конечно. Нейтральные, не белые, как вот эти холодные. Вот, но такие же яркие. О! Что, готовимся мы. Здесь убрал. Ну, вода пойдет. Почти растаяла бочка. Сейчас мы раствор замесный сделаем. Не знаю, буду делать, наверное, 1 к 4. Ну чего? Пошумим. Пошумим. Маша, как всегда, километр. Какой поочередность, уже забыто все. Нашел ведро, которое настоящее. Ну вот цемент лежит типа в помещении. На его. Ну чё? Вот. Прекрасная субстанция. Ё-моё. Молоток, уровень надо. Расход этого какой-то гигантский планирует раствора. Сейчас я пройду ряд так. Потом следующий ряд поставлю уровень в горизонт и уже буду уровень примерно равнять. Я так и буду делать. Ряда 3 сложил по горизонту, потом раз отбил. И все.
ладно, слой. Да, мы отсюда, с этого угла будем гнать туда, да, чтобы угол красивый был. А, не оттуда сюда гнать, а сюда туда. Получится со смещением шов, ну и хрен с ним. Зато здесь уже пойдем ровно. Сейчас посмотрим горизонт, как получился. Нифиг тут горизонт отбивать. Смотрите. Плюс-минус он получился ровный, как мне и надо. Ё-моё! Я тупанул, у меня же уровень-то может... А, надо выставлять его каждый раз. А, зачем? Я же могу крест включить. Да? И буду видеть высоту. Да и все. Вообще. Короче, я доволен. Ништяк получается. Пойду сейчас печку и будем продолжать кладочку. Наускиваюсь я. Так, растворчик чуть пожире сделал. Сейчас залил этой водички. Я понял, знаете что? Вот укладываешь сразу, распределяешь раствор. Кажется, теряешь время, на самом деле ты не теряешь время, потом ты будешь эти дырочки затыкивать. Вот так раз распределил. И вот еще. Сюда приклеивать лучше вот. Раз, пришпандорил. Вот так я его проделал, чтобы потом в эти углы не запихивать, опять же, раствор. Берешь так, лобысь и все. Вообще. Чпук. Я там сейчас поэкспериментировал с трубками, со всякими, ну, кривым этим буду швы. Не знаю, какие я хочу. Ну все, вот он шовчик уже целый, заполненный. А вы сейчас не раз контролируете. И что там контролировать? Я вот риску примерно до уровня иду. И вообще не шпаришься. Хлобыськ. Решил отряд в обратную сторону прогнать, чтобы рисунок совпал, потому что здесь херня получается, а там как бы лучше туда и смещать, чтобы здесь целиковый кирпич был. И этот ряд вообще не с руки, мне непривычно, блин.
Ну ладно, как-нибудь домучу его. Видите, получается шов некрасиво. Некрасиво. Еще выяснил, что кирпичи, короче, одни узкие, другие широкие, одни длинные, другие не очень. Уже 8 час, еще цемент остался. И тут у меня затык, блин, дурацкий, блин, случился. Надо бы менять бы ряд бы на следующем ряду. Этот ряд сейчас надо было гнать как есть. Но опять 25. Да, тычок маленький здесь должен быть. А следующим рядом уже сдвинуто будет. Здесь тычок не надо. Сейчас вот надо сдвинуть этот кирпич на полную фигню. Шов здесь двойной просто будет. И все. А так иначе весь ряд получается друг над другом. Вот. Но 10 сантиметров я подниму где-то до сюда. Это все шох-ворох. И плюс плинтус здесь. И все. Этого штыка-то не будет видно. Но я сейчас буду ходить и видеть его. Что делать-то, блин? На эти кирпичи уже положено. Хорошо, так все идеально. Вот, из-за чего не хочу переделывать. И тут все мне камильфово. Перепогнать ряд одинаковый и пофиг нафиг. Да? Или класть дальше, или не заморачиваться, да? Похер нахер. Короче, буду делать похер нахер. Шов над шовом будет. Вы понимаете, что, да, я оторвал. Я чуть понял, этот не буду отрывать, пускай так и будет. Здесь половинку все поставлю. Да и нафиг. Где? Вот так начнем. Придется гнать, когда стоит, что тут не буду ничего менять. Ну вот, замес на 3 ряда практически. Потому что еще подгребаю, в принципе, безотходно. Ну что нормально. Сейчас я уже приучкиваюсь. Вот. Топорно получается, прям как я хочу. Как хочу. Будут скрытые места, я там даже вот здесь я уже защищаю, потому что здесь будет видно. Это под, например, все. Под кухней будет, под ванной, бойлерной. Поэтому я здесь скрипком провел нафиг. Сюда даже на остатки сейчас приклеил. Ну, всякая колотая фигня сюда. Произвольно не выбираю стороны. Широкие кирпичи, узкие, короче, пипец. Кирпичи вообще длинные, разные у них. Они вообще вот настолько даже могут. На полсантиметра вон. Видите, он выступает. Но ту стенку веду идеально, а ванну будет вся такая прям брутальная. Блин, машинально получается этими штампиками в эту сторону. Кирпич вообще говенный. Для этого он самый то, но